Добрый день, меня зовут Шикова Татьяна, я специалист линии консультации компании SoftUnion. Сегодня поговорим про пониженные тарифы страховых взносов для субъектов малого и среднего предпринимательства в программе Камин 5.0. Эти изменения вступили в силу, начиная с релиза 5.0.64.2. Давайте посмотрим, как это реализовано в программе. Этот вид тарифа мы с вами можем выбрать в документе «Конец месяца», который, как вы знаете, располагается на вкладке «Расчет заработной платы», конец месяца. Здесь мы указываем нужный период, это апрель, и указываем вид тарифа. С апреля, если вы относитесь к субъектам малого и среднего предпринимательства, можете применять пониженные тарифы страховых взносов. Для этого устанавливаем здесь нужную настройку. Обычно у нас стоит общий тариф, но сейчас мы ставим этот. Ставки у нас обновились по новому тарифу. И теперь мы можем заново перерасчитать, хотя этот документ у нас уже был рассчитан, но ничего страшного. И проведем. Теперь мы с вами можем посмотреть, какие ставки страховых взносов у нас применились. Для этого переходим в отчет свод отчислений и налогов. Устанавливаем группировку отчисления. Она всегда стоит, я вам еще раз напомню, что она обязательна. Устанавливаем вид тарифа и сотрудника. А также в показателях поставьте галочку «Выводить сумму отчислений в отдельных таблицах». Так вам будет удобнее просматривать ваши суммы. Давайте для примера возьмем сотрудницу Аркадьевой Екатерины Владимировны и посмотрим, сколько у нее было начислено за апрель месяц. Мы сформировали документ табель и смотрим, что у нее 52 348 рублей 56 копеек. И теперь перейдем в свод отчислений и налогов. Если посчитаем, то эта сумма плюс это будет равняться как раз таки начисленной сумме заработной платы. В сумме, которая не превышает МРОТ, ставка обычная. По пенсионному фонду это 22%. А то, что превышает МРОТ, у нас облагается по пониженной ставке. Если посмотреть фонд социального страхования, то здесь такая же ситуация. Сумма, не превышающая МРОТ, облагается по обычной ставке, а та часть заработной платы, которая превышает МРОТ, естественно, не облагается. Однако может быть ситуация, когда вы обновились, но тем не менее суммы у вас не разделяются по общему тарифу и по пониженному тарифу. Откуда, собственно говоря, такая проблема? Мы заходим с вами в предприятие, суммы ограничений. Здесь у нас есть записи. И у вас обязательно должна быть запись. Период 1.01.2020. Заполнены основные данные и обязательно заполнена минимальная заработная плата. У многих пользователей по непонятным причинам здесь стоит 0. И поэтому, когда они уже на новом релизе пытаются сделать конец месяца, то суммы по страховым взносам не разделяются по видам тарифов. То есть проблема вот здесь. Нужно здесь обязательно указать сумму. Потому что иначе, смотрите, если мы укажем 0, как правило, и во второй записи тоже стоит 0. То есть вот такая ситуация. И теперь, если мы с вами перейдем в конец месяца, пересчитаем его, проведем, и попытаемся посмотреть свод отчислений и налогов. Видите, у нас пропадает общий тариф, поэтому здесь, к сожалению, нужно быть очень внимательными. Вот, иногда такое случается, поэтому в предприятии обязательно суммы ограничений мы с вами указываем. Также во второй записи. Еще раз смотрим на свод отчислений и налогов. Уже снова настройка, перерасчитываем
конец месяца. Проводим документ. И заново формируем свод отчислений налогов. Пожалуйста, появляется общий тариф страховых взносов. Спасибо вам за внимание. Всего доброго.